Северная Корея может направить дополнительные войска в Россию для участия в войне против Украины в июле или августе 2025 года, заявил журналистам член парламента Южной Кореи Ли Сон Квен, пишет Reuters. Такие данные Национальная разведывательная служба Южной Кореи представила на закрытом брифинге для парламентского комитета по делам разведслужб. КНДР уже проводит подготовку контингента. В обмен на отправку Северной Кореи артиллерийских боеприпасов и ракет в Россию Пхеньян, вероятно, получает технические консультации по запуску спутников и систем наведения ракет, сказал Ли, ссылаясь на брифинг Национальной разведывательной службы из публикации агентства Reuters. 17 июня в Пхеньяне с очередным визитом побывал секретарь Совета безопасности России Сергей Шойгу. Отправка северокорейских войск могла быть предметом его переговоров с Ким Чен Ыном. Правда, сам Шойгу по итогам встречи рассказал о тысячах северокорейских саперов и строителей, которых КНДР пообещала прислать в Россию. Ким Чен Ыном принято решение направить в Россию 1000 саперов для разминирования российской территории, а также 5000 военных строителей для восстановления разрушенных инфраструктурных объектов. Сергей Шойгу, секретарь Совета безопасности России, из публикации издания «Настоящее время». Российский диктатор Владимир Путин публично признал участие военнослужащих Северной Кореи в войне России против Украины только в мае 2025 года. О том, что войска КНДР участвуют в штурмах в Курской области, президент Украины Владимир Зеленский заявил еще в декабре 2024. По данным разведки Южной Кореи, всего Пхеньян отправил в Россию около 15 тысяч солдат. Они выполняли боевые задачи в Курской области. Общее количество составляет более половины из примерно 11 тысяч военнослужащих КНДР, изначально развернутых в Курской области России. Согласно открытым источникам, КНДР впоследствии развернула там ограниченное дополнительное количество военных. Значительные потери северокорейских сил почти наверняка были связаны преимущественно с масштабными изнурительными пехотными атаками. Министерство обороны Великобритании в соцсети X. По словам главнокомандующего ВСУ Александра Сырского, именно благодаря Курской операции сил обороны Украины удалось оттянуть десятки тысяч российских военных, включая северокорейских наемников, и не допустить усиления наступления противника на самых опасных направлениях. В свое время наша Курская операция оттянула почти 63 тысячи российских военных, а суммарно с северокорейцами около 70 тысяч. Это позволило нам ослабить давление противника на основных направлениях, дало возможность перегруппировать войска, и взятие врагом Покровска, анонсированное еще с сентября 2024 года, до сих пор не произошло, в том числе и благодаря проведению нами Курской операции. Александр Сырский, главнокомандующий ВСУ, на встрече с журналистами. Под видом рабочих Северная Корея вполне может отправить в Россию военнослужащих, чтобы высвободить оперативные резервы российских войск, заблокированные силами обороны Украины в Курской области, Белгородской и Брянской областях, считают эксперты. По всей видимости, будет так называемое легендирование присутствия военнослужащих КНДР непосредственно на территории Российской Федерации и их участие в боевых действиях в Курской и Белгородских областях. То есть речь идет о том, что Российской Федерации катастрофически не хватает оперативных резервов для участия непосредственно в боевых действиях на территории Сумской области. Кремль использует контакты Северной Кореи для получения артиллерийских боеприпасов и человеческих ресурсов в обмен на передачу передовых военных технологий. В докладе, подготовленном многосторонней группой по мониторингу санкций, в состав которой входит 11 стран, в том числе США, Япония, Южная Корея и Великобритания, говорится, что Россия грузовыми самолетами передавала в КНДР, к примеру, системы радиоэлектронной борьбы. Эксперты считают, что сотрудничество Москвы и Пхеньяна позволяет Северной Корее обходить санкции ООН и ускорять милитаризацию. Виктория Смирнова для телеканала Freedom. А подробнее эту тему обсудим с нашим гостем. К нашему эфиру присоединяется политолог Игорь Риторович. Игорь, приветствуем вас на Freedom. Доброе утро. Доброе утро. Видим, что достаточно надежным тылом стала Северная Корея для Российской Федерации. И, если можно, со снарядами понять, скажем так, хотя бы логику, сотрудничества двух диктаторов, что зарабатывает Пхеньян элементарно на том, что поставляет России те же снаряды, боеприпасы.
А с человеческим ресурсом зачем это все Ким Чен Ыну? И, в принципе, как вы смотрите на вот это сотрудничество, которое, мы видим, достаточно активно развивается и эволюционирует? Ну, оно активно развивается, потому что, по большому счету, Ким Чен Ын не несет от этого сотрудничества никаких потерь, ни экономических, ни политических. КНДР десятилетиями пребывает под очень жесткими санкциями, и поэтому он, по большому счету, к сожалению, может делать все, что он захочет. Какие-то усилия там, мирового сообщества для того, чтобы это все приостановить, оно просто не работает, потому что не на что давить. Да? Нет какого-то такого момента, который бы заставил Ким Чен Ына от этого отказаться. А почему он расширяет это сотрудничество с точки зрения отправки солдат? Тут есть три момента очень важных, и, в принципе, Северная Корея их по максимуму использует. Первый, самый главный, это деньги, потому что каждый солдат, который отправляется воевать на стороне Российской Федерации, это оплачивается, он оплачивается с российского бюджета. Понятно, что сами северокорейские солдаты из этих денег получают какой-то там минимум, они пребывают на полном пансионе, по крайней мере, я читал несколько отзывов российских военных, которые вместе с корейцами, они пленные военные, наши вооруженные силы взяли их в плен, и они рассказывали, что вот с ними там по соседству были корейцы, они отдельно жили, их там отдельно кормили и так далее. То есть они по большому счету никаких денег за то, что принимают участие в войне, не получают. Деньги получает КНДР, получает причем в валюте, то есть в долларах, то, что для Северной Кореи является очень важным моментом. Второй аспект для Ким Чен Ына это игра в геополитику. Это, по его мнению, он как бы воюет не против Украины, он воюет против НАТО. Поэтому в этом контексте это повышает, наверное, уровень его самооценки. Но все, что мы знаем про этого человека, свидетельствует, что самооценка для него чрезвычайно важна. И третий самый важный момент, эти военные, они получают непосредственный опыт ведения боевых действий, причем в новых условиях. И потом, насколько я понимаю, возвращаясь в Северную Корею, этот опыт пытаются масштабировать. То есть эти солдаты, которые были в России, которые воевали против Украины, та часть, которая осталась живой, потому что у них очень высокие потери были, они потом рассказывают уже нынешним северокорейским солдатам, как надо воевать, как использовать, я не знаю, те же дроны и другие какие-то вещи, все то, что они увидели на войне России против Украины. Поэтому как раз для Ким Чен Ына очевидно, почему он это делает. Как ни посмотри, для него одна сплошная выгода. Людей у него достаточно, никто там человеческую жизнь за ценность не считает, и поэтому он может себе позволить, по сути, таким живым товаром торговать. Для России выгода определенная тоже есть, у них проблемы, в свою очередь, с набором в армию, и тут появляются северокорейцы, которые чрезвычайно идеологически подкованы, это все отмечают, и которые готовы выполнять поставленные задачи, даже если после этого там из 100 человек живых остается один. Поэтому, вот, видите, два диктатора нашли такую взаимовыгодную форму сотрудничества, и, к сожалению, она еще как минимум какое-то время будет продолжаться. Но вот что интересно, сотрудничают же они еще и в трудовых ресурсах. Россия пытается использовать трудовую миграцию с целью вербовки граждан КНДР для участия в боевых действиях. Об этом пишет в своем отчете Американский институт изучения войны. Аналитики ссылаются на заявление начальника Главного управления военной разведки Украины Кирилла Буданова. По его словам, секретарь Совбеза РФ Шойгу во время своего недавнего визита в Северную Корею договорился о привлечении большего числа северокорейских мигрантов к работе в России. Есть большая вероятность, что часть из них на самом деле подпишут контракты с Минобороны и окажутся на фронте. В Институте изучения войны также добавили, что в целом Россия и КНДР нарушают резолюцию ООН, запрещающую Пхеньяну отправлять своих граждан за границу на работу. Ну вот одна та же история с Алабугой про направление туда еще 25 тысяч северных корейцев для того, чтобы они там работали на предприятии по производству дронов. Собственно говоря, сделает это крупнейшим предприятием в сфере ВПК террористической федерации. Даже будет больше, чем на Уралвагонзаводе, который производит танки, или больше на предприятии, которое занимается модернизацией и производством тушек, которые обстреливают ракетами мирные города Украины.
Как вам кажется, но ведь это же тоже это достаточно выгодный момент для Ким Чен Ына. Ну, то есть он получит потом со временем людей, которые уже своих людей, которые уже будут научены работать на производстве дронов, и, соответственно, это предприятие при наличии этой технологии, которой наверняка, если еще не поделились, то поделятся россияне с корейцами, организовать это производство у себя там на Корейском полуострове. Ну, тут, скорее всего, такая же история, как с военными. Действительно, это опыт, который они получают. Единственное, мне кажется, что вот эти попытки россиян вербовать потом этих рабочих, собственно говоря, в армию, они большим успехом не будут пользоваться по одной простой причине. Эта вся история очень централизирована в Северной Корее. И попытки, конечно, будут. Россияне это же регулярно делают. Мы помним и индусов, которые оказывались в российской армии, и которых лично приезжал вызволять потом премьер-министр Индии, и представители других там национальностей, но вот в плане в какой-то масштабной вербовки здесь, конечно, будут определенные проблемы, потому что тот же Ким Чен Ын это может воспринять не очень, скажем так, позитивно. У него логика простая. Я вам 25 тысяч рабов отправил, значит, вы мне, пожалуйста, 25 тысяч рабов верните, ну, в зависимости, может, кто-то там в силу каких-то природных обстоятельств умрет и не вернется, да, почему? Потому что они должны потом у меня работать. А если вам надо живое мясо, вот, пожалуйста, прескурант, обращайтесь, и мы как бы вам это мясо предоставим. Понятно, что россияне хотят этот формальный момент где-то обходить, поскольку никто же не отменял работу этих вербовщиков, которые там ездят по регионам, вылавливают всех, кого можно, агитируют всех, кого можно. Но в Северной Корее здесь, конечно, посложнее будет. Ну, знаете, вот в данной вообще ситуации, конечно, большее внимание, наверное, на это все должна была бы обращать та же Южная Корея и некоторые другие страны региона, для которых Северная Корея представляет именно военную угрозу. Почему? Потому что, ну, всем же понятно, и мы сейчас про это с вами говорим, что получая вот этот опыт, они его потом масштабируют на всю Северную Корею. И рано или поздно они могут это использовать, например, в войне против там, той же Южной Кореи, либо, не знаю, Японии, либо каких-то других стран, которые в регионе есть. Поэтому в этом контексте им надо как-то более активнее действовать. Если они не могут непосредственно повлиять на Северную Корею, как я сказал, с этим действительно есть определенные объективные трудности, значит, надо усиливать поддержку Украины. То есть тут логика такая, что, скажем так, враг моего врага автоматически становится моим другом. Тем более, что у нас как раз с другими странами региона вообще никаких проблем нету. Многие Украину и поддерживают, действительно, та же Япония, скажем, да, но уровень теперь этой поддержки, он может быть, в принципе, больше. Почему? Потому что появляется фактор Северной Кореи, и этот фактор надо учитывать. Ну и, конечно, это вызов вообще для всей мировой системы безопасности и вообще международных взаимоотношений, потому что мы, по большому счету, имеем факт участия третьей страны в войне, которую Россия ведет против Украины, и почему-то мне кажется, что лет там 30-40 назад при других, например, там, политических лидерах в других странах это был бы очень серьезный прецедент, на который бы обратили гораздо больше внимания, чем обращают сейчас. Потому что, знаете, как-то про это, с одной стороны, на Западе все говорят, с другой стороны, каких-то реальных последствий мы не видим, не слышим. И вот это вот, конечно, порождает определенные сомнения вообще в возможности мирового сообщества на эту ситуацию каким-то образом влиять. Но, тем не менее, мы видим, что тут достаточно сейчас серьезным источником доходов для Северной Кореи стала Российская Федерация. Так немножко, да, отойдем от темы. Тут же не только военное сотрудничество. Они там себе такую инфраструктуру расширяют, туристическую в том числе. То есть я так понимаю, что это план такой на долгосрочный, ну, союз, что ли? Ну, конечно, у них эти планы есть, и они будут их использовать, я думаю, дальше. Кстати, смотрите, если мы берем, например, пример той же России и Северной Кореи, то это единственный пример пока что взаимовыгодного сотрудничества, когда Россия, ну, по крайней мере, по состоянию на сегодня выполняет взятые на себя обязательства. То есть, если мы берем, например, историю там, с Сирией или Ираном, эти страны Россия кинула.
было просто, по-другому не скажешь. С Северной Кореей они как бы действуют на том уровне, который это записано в их различных договорах. Единственный, конечно, момент и важное очень уточнение, Северная Корея пока не вступает в какие-то конфликты или войны, которые бы требовали реакции со стороны Российской Федерации. То есть пока это одностороннее такое сотрудничество, когда Северная Корея помогает, но, конечно, оно очень глубокое и с экономической, и с другой точки зрения. Не то, что оно приносит той же Российской Федерации какие-то большие дивиденды, но, как видим, с точки зрения обеспечения снарядами, ракетами, там, не знаю, артиллерией, Северная Корея, конечно, очень сильно России в этом плане помогла. И это позволяет России просто дольше воевать. Поэтому, опять-таки, это должно стать очень тревожным звоночком для многих государств в мире, поскольку вот такое сотрудничество, оно уже явно какого-то инфернального, носит какой-то инфернальный такой характер, и, знаете, напоминает определенное блокирование, которое мир видел накануне Первой или Второй мировой войны. Понятно, что до формирования каких-то там тройственных союзов и антикоминтерновских и інших там пактов это еще очень-очень далеко, или там оси зла, как сейчас модно говорить. Но как минимум мы видим, что на уровне двусторонних отношений Россия и Северная Корея, конечно, сделали гигантские шаги в плане углубления этих взаимоотношений, и это очень тревожный сигнал, в принципе, для всего остального цивилизованного мира. Игорь, а мне кажется, что Москва еще как раз вполне успеет кинуть Тегеран, Пхеньян, еще совсем не поздно успеть так же, как, собственно, произошло с Сирией и с Ираном. Кстати, из-за конфликта с Израилем Иран ведь может отказаться от обещанных Москве поставок баллистических ракет и сосредоточиться, теперь уже вынужденно на собственных запасах. Во всяком случае, об этом пишет издание The Telegraph. По данным издания, отныне Россия будет полагаться уже исключительно на себя, и, собственно говоря, на упомянутую нами Северную Корею. Западные источники отмечают, что поддержка Ирана в обучении или снабжении данными для производства России ударных дронов тоже может сократиться. Что думаете по этому поводу? Будут теперь уже, после того, когда Москва по большому счету не помогла никоим образом Ирану, а ведь не просто так Аракчи приезжал в Москву, будет ли Иран подставлять плечо Кремлю? Да, мне кажется, что они уже не подставляют, потому что в начале вот этой 12-дневной войны была информация, что Иран остановил все поставки, которые они делали. Более того, даже остановили некоторые суда, которые же и шли с оружием или комплектующими в Российскую Федерацию. Поэтому, скорее всего, вот сотрудничество Ирана и России в этой сфере, оно на сегодняшний день будет прекращено или приостановлено. В случае с Ираном, по сути, прекращено, потому что сейчас начнутся долгие переговоры, которые с большой вероятностью опять закончатся военным конфликтом касательно вот этой все-таки иранской ядерной программы. И понятно, что в этот период Иран все возможные силы, они у них достаточно ограничены, это надо понимать, бросит на то, чтобы усилить свою собственную безопасность и каким-то образом возродить часть тех вооруженных сил, которые были разгромлены Израилем. Поэтому тут вряд ли какое-то сотрудничество с Россией будет. Россия, кстати, устами диктатора Путина буквально вчера сказала, что не будет ничего Ирану поставлять. Путин нашел какую-то детскую отмазку, почему они не поставили системы противовоздушной обороны и противоракетной обороны Ирану. И получается, что в дальнейшем этого тоже не будет. Тут два момента. Первый момент. У России у самой колоссальная нехватка всего этого. Они всю свою страну прикрыть не могут, о чем свидетельствуют удачные атаки, в том числе украинских дронов. И второй момент. Это Россия никогда этого и не собиралась делать. То есть Россия хочет, знаете, жить по такому принципу, что у нас есть какой-то договор, но по этому договору вы нам должны, а мы как бы на словах только вас будем поддерживать. И вот история просто Сирии и Ирана показала, что это не работает. На Северную Корею это, кстати, вряд ли повлияет, но другие страны, которым Россия будет предлагать какие-то договора, они теперь, мне кажется, очень-очень долго будут думать и вряд ли захотят его подписывать. Потому что до этого была еще история с Арменией, с некоторыми другими странами тоже наобещали, а потом в самый ответственный момент просто бросили и сделали так, как себе посчитали нужно.
Игорь, знаете, тут возникает тоже вопрос, как на такое сотрудничество и на укрепление Северной Кореи, в том числе и технологиями, которые идут из Российской Федерации, к ним смотрят в регионе, в том же Китае. Какую тут роль играет Китай? Ну, Китай пока за этим всем наблюдает, но, насколько мне известно, как минимум было уже несколько сигналов, которые передавались от Китая, скажем так, в Россию, что такое углубление сотрудничества, оно не очень приветствуется. Более того, Китай, ну, вот я знаю, там такая была история, китайское руководство, китайцы в целом, они в какой-то момент впали просто в ступор от наглости, как они говорят, Северной Кореи, потому что такая, знаете, такая откровенная переориентация на Россию и такое заигрывание с Россией, восхваление и так далее очень удивило и обидело китайцев, которые десятилетиями Северной Корее помогали. И если бы вообще не Китай, то не факт бы, что этот режим до сегодняшнего дня сохранился. И китайцы просто на это все посмотрели, но, понимаете, у них же такая восточная мудрость определенная, и логика у них такая, что рано или поздно война России против Украины закончится, и услуги Северной Кореи уже не будут нужны. Сотрудничать дальше в каких-то других сферах у этих стран вряд ли получится, и северные корейцы все равно вернутся к Китаю. А вот Китай тогда им это все вспомнит и, собственно говоря, выдвинет счет, который корейцы должны будут оплатить. А по поводу России, ну, Китай здесь особо не переживает, потому что они Россию подчиняют экономически, это у них главная цель на сегодняшний день. Поскольку там все удается, то пока на вот эти истории Северной Кореи они несколько глаза закрывают. Игорь, а интересно ваше мнение. Ну вот, собственно говоря, вот эти дополнительные подразделения военных КНДР, это же надо полагать, что теперь они уже окажутся не только лишь в Курской области, но и, очевидно, на территории временно оккупированных областей Украины, надо так полагать. Это возможная очень история. Соответственно, по-другому будет оцениваться участие КНДР в этой войне, которую Российская Федерация развязала в В отношении. определенной мере, да, хотя там от большого отличия от того, что они принимали участие в войне против Украины на территории Курской области, нет. Почему? Потому что на территории Курской области Украина в соответствии с 51 статьей Устава Организации Объединенных Наций проводила оборонительную операцию. Но тут да, тут все-таки будет определенный такой момент, это прямо заход на суверенную территорию Украины. И мне кажется, уже надо сейчас на всякий случай подготовить соответствующее обращение, соответствующую реакцию к мировому сообществу, чтобы они каким-то образом на это отреагировали. Потому что у России тут уже не будет даже минимальных каких-то, пускай и очень примитивных, но тем не менее объяснений, почему так произошло. Игорь, наверное, в завершении этого всего коротко вас попрошу ответить на такой вопрос на ближайшее будущее. Скажем так, сейчас Россия и Северная Корея на пике своего сотрудничества, либо возможно, что будут у них более, скажем так, тесные взаимосвязи, расширения в каких-то сферах? Не, мне кажется, что это, скажем так, пик с точки зрения направлений этого сотрудничества. Конечно, это еще не конец, и будем надеяться, что этого конца не будет, скажем так, да, или пика с точки зрения масштабирования. Потому что одно дело, когда, знаете, присылают там 10-20 тысяч военных или 25 тысяч рабочих, другое дело, когда присылают 100 тысяч. Говорят, 100 тысяч – это то число, которое единовременно Ким Чен Ын может России, в принципе, прислать. Поэтому будем надеяться, что это уже тот максимум, которого они достигли, и дальше он расширяться и масштабироваться не будет. Игорь, спасибо огромное за интересную беседу. Политолог Спасибо. Игорь Рейтерович был гостем прямого эфира на телеканале Freedom.